Это видео для моих молодых друзей Сережи и Андрюши. Вы здесь были, даже купались здесь, но тогда было воды больше. Сейчас здесь так хорошо, слов нет. Вода, как, я не знаю, вы такой, ну не хочется даже с воды выходить. Ни течения, ни волны, ни грязи. Я поэтому приглашаю вас ко мне в гости. Мы можем приехать сюда, поставить палатку, даже может быть и переночевать. Вот, возьмем с собой удочки. Вот, будем здесь чай кипятить, ну и так далее. Наслаждаться этим райским уголком. Поэтому подумайте, вот, приезжайте, я буду рад. Я буду рад встрече и здесь вот там порыбачим с вами. Вот, ну, тут можно даже и не ночевать, можно здесь просто побыть, да, уехать на свое зимовье. О, классно вообще, рай. Поэтому люди строят там где-то себе домишки, зимовье, черт знает где, едут по плохой дороге там, кормят комаров, всякую фигню на себе брызгают, чтобы защитить тебя от комаров. Здесь вот нет ничего, никаких комаров, ничего. Классненько. Вода пресная, теплая, чистая. Никаких тебе тут ни лягушек, никаких там жучков, никого. Вообще прекрасная водичка. Я говорю, здесь рыба все съедает. Рыба съедает. Здесь такое вот просто наслаждение. О! Уже что-то не получается небо на воде полежать. Отвык уже, елки-палки. Надо чаще купаться. Вот поэтому я переехал сюда. Сейчас накупаюсь, потом приеду на зимовье, сварю ухи, пожарю шашлыков. Буду отмечать приход лета. То есть середина июля, уже даже 21. Так что, Сережа и Андрюша, я жду вас в гости. Время уже 5 часов. Только что вылезли из воды. Все это время сидели в воде. Вот. Вода изумительная, этой рыбки тьма тьмущая. Вот. Тут одна девушка приходила с нами рядышком, купалась. Потом семья приехала в машине, сейчас тоже уехали. Я бы, честно говоря, еще бы здесь купался бы, не уходил. Но уже время много, а у нас по плану сегодня уха. Вот. Вода, это просто вот так руки делаешь, наслаждение такое, тепло, хорошо. Я не знаю, наверное, и завтра, что ли, прийти сюда порыбачить и покупаться. Я так делал в прошлые года иногда. Ну, не знаю, на сегодня и на завтра тоже отдаю. Будет, не будет, неизвестно, хотя он нужен такой, ну, не знаю, так хорошо, я не знаю, удовольствие просто. И шлепку одну потеряли. Оп, там опускали уже, думали, ну все, поедем домой. Оп, нашли, нашел. Прямо под бережок упал. Шлепку упал. Опять все тело обгорает. Ну, по большому счету, уже июль, пора бы уже и загореть. А то, получается, как бы на море, когда я был, впервые разделся наголо вот на воздухе. На море тоже было хорошо, и вода теплая, но не сравнить. Как вчера было, а сегодня вообще слов просто нету. Тут семья приехала, тоже наслаждалась. Вон там кто-то идет. От песков там кто-то поднимается. И, похоже, купались там тоже. Ну, ладно, уважаемые друзья. Всего доброго. Поедем варить уху. Вот я и дома. Как классно накупался. Ё-моё, какое блаженство. Ой, красота.
И дорога сухая. Ну, неровная, конечно, но проехать можно. Ой, как хорошо. Ой-ой-ой. Как хорошо. Уже время 5:30. Сейчас будем уху готовить. Костер готовить. Как говорится, вода, которая по большому счету даже охлаждение так не дает сильно. Так, что касается тех, кто люди живут, типа там Коми, там, ну, которые по Ютубу показывают свои ролики. Там, конечно, хорошо, рыбы много, сеткой можно рыбачить. Там вы домики какие-то себе строите, бог знает где. Но для меня все главное, чтобы было около воды. Моря, речки, озера, где можно купаться. Вот сегодня купались, я уже говорил, что в воде только рыбки, вот эти вот такие рыбки, много-много рыбок. Вот. И никаких там тебе комаров, там эти дафнии, там, ну, никакой живности в воде нету. Поэтому зачем мне ехать куда-то, да, там, в эти так называемые теплые страны, где-то снимать жилье или покупать путевки, когда можно это сделать все здесь. Сейчас пойду огурцы, смотрю, огурцы висят. Огурцы поливал еще за день до отъезда в Камень. А вчера что-то я не полил. Приехал с речки. Вот, и вот так они висят. О, там все повисло, огурцы. Вот такой вот. Вот так вот все висит. Ну, не все, конечно, но много чего висит. А где огурчики, которые были огурчики? Цвета много стало, цветов. Вон туда. Огурчиков я пока не вижу. Пропадали, наверное. А, вон огурчик. Вот есть огурчик один нашел. Ну тут больше было. Вот это кто-то уже жрет. Вот лист. Полить надо будет сегодня обязательно. Ох, погода какая сегодня. Блин, лук весь сохнет, к сожалению. Наверное, уже не оживет уже. Ладно. Так, сейчас пойду мясо принесу.
Вроде на улице, вроде голый. Опять здесь припотел. И ветерочек дует вроде.